Итак, всем привет, с вами Денис и это прохождение метро 2033. Сегодня я буду проходить ее не один, а с другом, Дмитрием. Дмитрий, представьтесь. Здравствуйте, Вот, он представился, как мы уже видим. И сейчас... Так, бля. Что-то какой-то глюк. Вот, все, наконец-то, все произошло нормально. Так, сейчас надо идти нам к этому мальчику. Он отведет нас к дяде. Итак, сейчас мы находимся в туннеле и сейчас мы пойдем к Бурбону. Дмитрий мне будет помогать в некоторых комментариях. Он будет мне помогать проходить игру. На протяжении всей игры мы будем комментировать. Но, может быть, в некоторых частях даже его комментарии не будут, так как он не всегда будет находиться у меня дома. Поэтому... Ой. Ладно, идем дальше. А, и что еще хотел сказать. Всех с наступающим также. Почти уже с Новым годом. А, так, что бы еще хотелось сказать? Так, много, конечно, еще чего бы хотел сказать, но все, конечно, сказать не получится. Ты мальчик потерял. Эй, чего отдаешь? Так, блядь. Да. Где этот мальчик-то? Да не там он, вон туда заходи. Да нет, вон он. Нифига себе. А, вон он. Спасибо, Дмитрий. Он мне будет э, изредка помогать. Итак, мы присели и сейчас и сейчас мы отправляемся с бурбона в недалекое путешествие по метро бояться их называют проклятых я слышал что все это мучит Так, сейчас мы проходим э, метро 2033, повторюсь еще раз. И, скорее всего, эта часть будет состоять. И, скорее всего, эта часть, так как говорится, будет состоять... Будет состоять из двух частей, а, потому что эта миссия очень большая. Или даже, скорее всего, она сейчас уже закончится Да я знаю, Дима. Не обязательно было это говорить. Так, сейчас мы идем с Бурбоном. Я уже знаю даже куда, идем вот туда прямо. Так, да. Мы даже можем добежать до туда первыми. Оп, мы все равно вот пойдем вот сюда вот. Поначалу я не знал, куда идти. Я думал здесь вылезет монстр какой-нибудь. Но ничего страшного. песенку но забыл слова и походу больше не вспомнит эту чертову песенку так и сейчас мы отправляемся в путь отправляемся в путь Отправляемся путь путь в путь, в путь, путь дорог золотой, ты ты -ры ты -ры ты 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 Как вы заметили, да, если она вообще существует. Ну и пожалуй, на этом я с вами буду закачивать. С вами был дуэт Дениса и Димы. Всем до встречи и пока, уби сюда. увидимся в следующей части.